Молитвами святых Отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззаконие наше, Святый, посети, исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам несть, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим, и не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила, и слава в веки. Аминь. Ай, амин, я нужен пырлыш, аж вежна югяла нимы тынат, аж локта ксухин тынат, аж ло тешерты керам, я нужен муз и мувылым, куч пыршуян, сетнянь талун нялуна, и лыч мянла, мужайзнула сиджа кучимбелыджам, мян мужакер исчезла, ен пырт мяна шыкатаса, но йорды мян дыныш кульса. Сичка джем тына так суин и вын, и бура пуктам пыркежа сич эм. Милосердие двери отверзи нам, благословенная Богородице, надеявшийся на тебя, да не погибнем, но да избавимся тобой от бед, ты бы еси спасение рода христианского. Спаси, Господи, помилуй отца моего духовного игумена Герасима, прости ему вся согрешения, не осуди, не истяжи ради греховной его жизни, исполни его мудростью, молитвой, любовью, и ради его святых молитв, дару моим грехам прощения и жизни исправления, в добродетели же преуспеяния, не спасли ему милости Твоя богатая, сподоби его в день сей без греха сохранится, побори его враги плотские, бесплотные от наветовых, избави его, спаси, Господи, помилуй отца моего духовного игумена Герасима, прости ему вся согрешения, не осуди, не истижи ради греховной моей жизни, исполни его мудростью, молитву, любовью, ради его святых молитв, дару моим грехам прощения, жизни, исправления, добродетели же преуспеяния, не спасли ему милости Твоя богатая, сподоби его в день себе без греха сохранится, побори его враги плотские, бесплотные от наветовых, избави его, соблюди послу его от всех сетей дьявольских, и дашь нам, Господи, покаяние, утвердить жизнь нашу в заповедях Твоих и в любви друг к другу, помяни, посети, укрепи, Господи, отца моего духовного игумена Герасима, и сохрани его на много лета, Твое боясь же миловать и спасать. Спасати нас, Боже наш, и Тебе славу высылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, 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 приидите, поклонимся Цареве нашему Богу.
Приидите, поклонимся и препадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и препадем самому Христу, Цареви и Богу нашему. Помилуй меня, Боже, по велице милости Твоей и по множи щедрот очисти беззаконие мое, дай паче омый меня от беззакония моего и от греха моего очисти меня, яко беззаконие мое, а знаю, грех мой передо мною есть выну, Тебе единому согреших и лукавый пред Тобою сотворих, яко да оправдишься во славе всех Твоих и победишь внегда суетите. Сибо в беззакониях зачат есть, и во грехах роди меня, мать моя, сибо воистину возлюбил еси, безвестная тайная премудрости Твоей я явил еси, окропиши меня и сопом я чишуся, омоеши меня и паче снега уберюся, слуху моему дащи радость и веселье, возрадуются кости смиренные, отврати лице Твое от грех моих, вся беззаконие моя очисти, сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови в утробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоего святаго не отыми от меня, воздашь мне радость спасения Твоего, и Духом Владычным утверди меня, научу беззаконные путем Твоим и честивее к Тебе обратятся, избави меня от крови, Боже, Боже, спасения моего возрадуется, язык мой правде Твоей, Господи, усне мои отверзишь, и уста моя возвестят хвалу Твою, якаще восхотелось и жертвы, дал бы хуба все сожжения, не благоволиши, жертва Богу, дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно, Бог не уничижит, ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, да садишь со стены Иерусалимский, тогда благоволишь жертвы правды возношения, все сожигаемое тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Верую во единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всеми невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия Единородного, и же от Отца Рожденного, прежде всех век, света от света, Бога истина, от Бога истина, рожденно, несотворенно, единосущно, Отцу им же сябыша, нас ради человек, и нашего ради спасения, шедшего с небес и воплотившегося от Духа Свята, и Марии Девы его человечася, и распятого жзаны при понтистем Пилате, и страдавшей погребенно, и воскресшего третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса, и сидящего одесную Отца, и паки грядущего со славой, и суете живым и мертвым, его же царствию не будет конца, и в Духа Святаго Господа Животворящего, и же от Отца Исходящего, и же с Отцем и Сыном, с поклоняемой и славим оглаголовшего пророки, воедину святую соборно-апостольскую церковь, исповедую единокрещение, восставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Боже, очисти меня грешного, яко не колиже сотворив благое пред Тобою, но избави меня от лукавого, да будет во мне воля Твоя, да не осужденно отверзу, уста моя недостойная, и восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю небесный, утешитель, души истина, и же везде сы и вся исполняя, сокровище благих и жизни подателю, приди вселись они и очисти от всякие оскверны, и спаси блажи.
души наши. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.